Не взлетим, так прославимся. 70 вахтовиков в 50-градусный мороз толкают замерзший самолет. История, которая просто взорвала сегодня интернет. В аэропорту Игарка в Красноярском крае пассажиры пытались сдвинуть с места Ту-134 на засыпанной снегом взлетной полосе. И, кажется, им это удалось. Самолет медленно сдает назад. Посадить дерево, вырастить ребенка, толкнуть самолет. Так шутят довольные своим успехом мужчины. Прям настоящие бурлаки на Игарке. Историю, конечно, сразу стали обсуждать в сети. Пользователи разделились на скептиков и тех, кто поверил в коллективную силу. Вот что на профессиональном форуме написал пилот, который когда-то управлял именно этим бортом. Борт действительно мой, РА-65-977. Но летал не я. До этого летали 3 года в Игарку и ставили так, чтобы могли вырулить на своих. Но летом завезли в Игарку тягач, точнее тягачонок, и сразу перерисовали стоянки. Теперь ставят только носом к краю перрона. Оно и понятно, одна буксировка 14 тысяч стоит. Вот и доставились. Тягач успешно сдох. Температура была минус 45, ночью минус 48, а при минус 52 летать нельзя. Делать было нечего, мужики поступили как в старые добрые времена. А в советское время это делали не раз и не два. Толкающие махину люди смутили и правоохранительные органы. В Западносибирской транспортной прокуратуре уже начали проверку. Там говорят, что пассажиры вряд ли были способны сдвинуть борт с места. Той же версии придерживаются и некоторые авиационные эксперты. На самолете Ту-134 ограничение написано минус 50 градусов. А и самолет с толчка, что там пассажиры толкали самолет, дотолкали до полосы, запустили и улетели. Этого не может быть, потому что колеса не связаны с двигателем. Это не автомобиль, который можно толкать и с толчка запустить. Сколько ни толкай самолет, от раскрутки колес двигателя не запустят. Это глупости. Без юмора, конечно, на людей, упирающихся в крыло самолета, смотреть тяжело. Вот пользователи сети и принялись постить фотопародии. Одна другой смешнее. Говорят, россияне способны таким образом привести в действие все, что угодно. От андронного коллайдера до ракет.